Сейчас перед докладом ледокора Шапаренко выступит поэт Светофор. Его стихи цитирует Алексей Васильевич Кощунов-Финиста. Творчество его достаточно весомо, как вклад в возрождение родной веры. Поэтому я предоставляю ему возможность выступить. И после этого мы приступим к докладам. Забыть травой позаросли дороги, за закрытым холм пылинная строка. Молчат леса, величественны, строги, и до поры безмолвны облака. Не слышно гуси львещего баяна, все в немоту и сон погружено. И дремлет Русь, царевна несмеяна, что воля, что неволя, все равно. Но грянет час, и ветра свист весенний разбудит вдруг глубинный рокот струн и запоет над травами забвений светлее ликом птица гамаю. Очнется Витязь, вздрогнет конь буланы и явит миру богатырский скок над Ивняком, над Бором, над Бурьяном, и мхи веков падут с былинных строк. Завял цветок, не дал плода, когда пришли чужие. Для них и ветер, и вода, и солнце неживые. И человек утратил путь, забыл родное слово, позволил имя зачеркнуть и стал рабом чужого. Не виден свет, душа молчит, мельчает век от века. Напрасно солнце шлет лучи на поиск человека. В священных рощах родников, растертых над холмами, в сердцебиении родников, разбуженных ветрами, до ныне жив исконный дух. Звучит родное слово, но человек и слеп, и глух под чарами чужого. Я иною музыкой влеком, околдован ритмами другими. Выкатали реченьку вальком на вечерней зорьке берегини. Путь к святоотеческим кострам, возрождению или пробуждению. Русский лес, таинственный мой храм, где малейший шорох откровений, и двужильный кряжистый старик вырастает утром на кургане. Помня мудрых пращуров язык, он ярилу славит взмахом длани. Я во все столетия окунусь, и потомок мой подхватит кратко. И спалать тебе, планета Русь, и спалать тебе держава Вятка. И последние два небольших заговорные такие. Русский оберег, что синица в руке, что журавль в облаках, что нам ворон, который все ниже кружится. Две зари, два крыла, так широк их размах. Из глубинных преданий явилась жар птица, перья бросила на осень, они проросли на холмах и в сердцах вечевыми кострами. Мы храним огнем и небес, и земли, никому не дано погасить это пламя. Последнее. Очистительный заговор. Заря зареница, сестра древеница, бел камень горючий, да живая водица, да ветер, настоянный густо на травах, оберегут вас от мыслей неправых, да высветят души, да выяснят очи, перуновые огни, купальские ночи, да сохранит вас
от козни чужого. Родное, глубинное, русское слово. Славянского рода живая основа. Волшебное, вещие, русское слово. Слава земле русской! Слава русскому пути! Слава! Слава роду!